Сезон в українській баскетбольній суперлізі завершено. Позаду 4 кола, далі плей-офф, в якому візьмуть участь 8 найсильніших команд. В Одеській регіону в рішальних матчах чемпіонату буде представлений Южненським Хіміком. Команда Віталія Степанівського посіла 6 місце і у чвертьфіналі зіграє проти Прометея з Кам'янського в серії до 3 перемог. 14 і 16 травня хіміки зіграють на виїзді, 19 і 21 в Южному. П'ята гра в разі необхідності відбудеться 24 травня в Кам'янському. В останній грі регулярного чемпіонату южненці розгромили передостанню команду чемпіонату Одесу 97-63. По поводу сегодняшней игры, понятно, что мы и Одесса сейчас разные цели уже преследовали в этой игре, и для Одессы эта игра уже ничего не решала. Мы эту игру использовали, да, как тренировку, может быть, где-то максимальной интенсивности получилось дать всем ребятам поиграть. Что-то получалось, что-то нет, выиграли, молодцы, и сейчас уже будем готовиться к плей-офф. То есть это все надо забывать, и вот сейчас начинается уже, как бы скажем, самая основная, самая интересная часть чемпионата. Все подходят в разных кондициях, в разных, да, физической форме и так далее. Поэтому мы должны концентрироваться только на себе, на своей игре и сделаем все необходимое для того, чтобы добиваться максимального результата в плей-офф.